Господи Боже, благослови Отче, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Не я доходил, ходит Святая Богородица, среди моря камень, на камене кровать, на кровати девица, дочь царева Давыдова. Можешь ли ты море смутить и в море камень изгрызти, и песок в море исчезти, и отвечать девица? Не могу де я морем смутить и в море камень изгрызти, и песку в море исчезти, так, где я могу, у раба Божия имя рек, или рабы Божия имя рек, грызти, сгрызти, и всю скорби порчу отговорить, и всякую родимую, и насланную, и перетененную, и напущенную, данную, ветряную, костяную, солодкую, клиноватую, черную, жильную, суставную, внутряную, кровавую, мозговую, и аз раб Божий имя рек, оговариваю святыми молитвами и словесами, которые напреди не были писаны, издымаю Духом Святым и отсылаю прочь от сего раба Божия имя рек, или от сей рабы Божия имя рек опять назад. Откуда ты пришло к рабу Божию имя рек, или рабе Божие имя рек, там уже опять есть мои поди. Где у тебя были переды, там бы стали носки у тебя пяты. А сего раба Божия имя рек, иль сию рабу Божию имя рек, от 80 суставов, от 80 жил, от 80 недугов и 30 суставов, и 30 бабы старые держат по песту железному и отбивают у раба Божия имя рек, или рабы Божия имя рек, порчую килу родимую, напущенную, данную, насланную, ходячую, ветряную, водяную, жильную, телесную, кровавую, костяную, закожную, нутряную и золотную, и солодкую, черную, всякую напущенную порчу и ущерб. Будет ему, кто напустил, мужик, или женка, или девка, или отроковица, или молод, или стар, или поп, или дьяк, или панамар, или скоморох, или калика, или чернец, или черница, искусник, или искусница, или вещик, или вещица, или самокрутка, или растрига, или ведьма, или ведун, или ведунья, или рус, или белин, или черелен, или черн, или мухорт, или кудреват, или лысоват, или космат, или неленючие волосы, или плешат, или слиноват, или твердозубый. Будет ту порчу на дороге, или на встрече, или во дворе, или в избе, или на голой земле, или рано, или поздно, или в полудне, или в полуночи, или в кое же час дни, или в кое час ночи, или ходячему, или сидячему, или лежачему, или сонному, или на вечерней заре, или на утренней заре, или по месяцу, или по праведному солнцу, солнечному сходу, или по буйному ветру, или по северу, или за обедом, или за хлебом, или за солью, или знаючи, или не знаючи, или по вечеру поздно, или вставая аз рано, или в пиру, или на свадьбе, или на крестинах, или на родинах, или на сорочинах, или где-нибудь, или в молоке, или в хлебе, или в чае, или в сыре, в молодом и сухом, или в меде, или в яйце, или в масле, или в горохе, или в огурцах, или в дынях, или в чесноку, или в муке, или в пиве, или в вине, или в браге, или в квасу, или в простой воде, или в чем-нибудь испортит, или на следу, или на месте, или зельями, кореньем, или травами, или словами, или помышлением, или делом во веки веков. Аминь.